С зятем Зинаиде Федоровне не повезло. Надо же было ее дочери так вляпаться с замужеством. Эта мысль буквально отравляла пенсионерке жизнь. На кого нажитое добро оставит? А нажито у них спокойным мужем было немало. Хозяин Прокопий Никанорович был рачительный. Такого, пожалуй, в ранешние времена в кулаки бы определили. Все у него в порядке содержалось. Дом, двор, сад, пасека. Дом крепкий, пятистенок, сам поставил. Тогда на этом хуторе они единственными жителями были. Это потом заброшенные дома дачники раскупили, да на лето стали приезжать. А зимами Самоделовы все равно отшельниками оставались. Но это даже хорошо, что муж, что жена характеру были необщительного. Прокопий Никанорович лесником работал. Ну и охотничал знамо дело, рыбачил опять же. А на охотничьей заимке у него каких только начальников не перебывало. И все к нему уважительно, по имени-отчеству. Дочку вон в институт через одного такого начальника пристроили. А она, вишь, чего учудила? Как диплом получила, думали родители, что в городе останется. Хорошую работу ей батька уже подыскал. А она заявила: замуж, мол, выхожу и в райцентре жить буду. Да ладно бы запутного за кого вышла. А то ведь у зятя ни роду, ни племени. Родители сгинули незнамо где. Он еще пацаненком был. В детдоме вырос. А в райцентре у него то ли тетка, то ли бабка двоюродная жила. К ней он после детдома и приехал. Там со Светланой-то и познакомились. Отец, правда, парня хорошо принял. А вот у Зинаиды Федоровны душа к зятю не лежала. Ну никакой в нем основательности нет. Сидит днями целыми, в каких-то железках копается. Компьютеры, говорит, ремонтирует. О как! Квартиру-то дочери они с мужем купили. Прокопий Никанорович еще жив был. А зять — примак и есть примак. Немного от него толку. Потом внук родился, Артемка. Ох и баловень растет. Бабка в нем души не чает. Скоро уж и внук школу закончит. А на зятя теща все одно косо смотрит. Не ко двору он ей пришелся. Нет, промеж собой молодые вроде ладно живут. Дочку зять любит, плохого слова не скажет. Да и Зинаиде Федоровне не перечит. Уважительный, мамой вон называет. В гости приезжают, ежели помочь в чем надо. Сделает, а все равно не то. Ох, были бы у нее подруги, поперемывала бы косточки зятьку. Да если с кем и дружила по молодости, давно уж в лету канули. А новыми товарками за несколько десятков лет жизни на хуторе не обзавелась. Неоткуда им было взяться. В этот раз дочь с мужем на праздники приехали с подарком. Микроволновку Зинаиде Федоровне привезли. А на кой ей эта микроволновка? То ли дело печка русская. В ней и состряпаешь, и разогреешь, коли надо. А микроволновки эти — баловство одно. Деньги, видно, зятю девать некуда. Зима нынче выдалась морозная.
За декабрь Зинаида Федоровна пол-дровяника дров сожгла. Обычно столько ближе к марту сжигает. А раз уж молодые приехали, решила она дальнюю поленницу в дровяник перетаскать. С помощниками-то все быстрее дело пойдет. Раньше дровами всегда Прокопий Никанорович сам занимался. Любил он это дело. Говорил, дух от дерева целебный идет. И правда, запах свежей древесины ни с чем не сравнить. 3 года как мужа не стало, а Зинаида Федоровна еще ни разу дрова не заказывала. Вот сколько покойный супруг заготовил. Укладывая поленья в ровную поленницу, думала женщина, что по весне все же придется пополнить запасы. Самой теперь надо обо всем заботиться. На ее глазах выступили слезы. Но, отогнав грустные мысли, принялась Зинаида Федоровна за работу с новой силой. «А что, зятек, много у тебя с компьютеров этих выходит?» — спросила она, когда зять в очередной раз подвез доверху наполненные поленьями большие санки. «По-разному, мама», — ответил тот. «Когда хорошо получается, когда не очень, но нам хватает». «Эх», — мысленно произнесла женщина, — «хватает ему. Вот уж точно говорят, простота хуже воровства». Плюнув вслед зятю, который, свалив поленья, поехал за новой партией, Зинаида Федоровна со злостью продолжила укладывать поленницу. Нет, путного хозяина из этого примака так и не выйдет. Погрузившись в свои невеселые мысли, женщина не сразу обратила внимание на постепенно нарастающую тупую боль внизу живота справа. «Пожалуй, передохнуть надо», — подумала она и, окликнув зятя, пошла в дом. Он поспешил за ней. Дома, пообедав, Зинаида Федоровна прилегла отдохнуть. Боль вроде как утихла. Постепенно женщина погрузилась в сон. И приснился ей муж покойный. Вошел Прокопий Никанорович в дверь, остановился у порога, посмотрел на лежащую на диване жену и говорит: «По что, Зина, парня обижаешь? Не по-нашему это, не по-самоделовски. Хороший у нас с тобой зять, не бездельник. Да и тебя вон спасет скоро». Хотела она ответить мужу, да не успела. Проснулась. Все еще пребывая под впечатлением от увиденного во сне, села. Подумала: «Ох, Никанорушка, худо как без тебя. А зять? Да какой он спасатель! Себя-то обиходить не может». Низ живота снова ныл. Стараясь не обращать на боль внимания, Зинаида Федоровна пошла управляться с хозяйством. Вышла на улицу и обомлела. За несколько часов погода поменялась. Пошел густой снег и завьюжило так, что даже несколько шагов ничего невозможно было разглядеть. Накормила скотину. Хотела было разгрести тропку до калитки, да быстро поняла, что толку нет. Любой след тут же заметала. Поглядев немного на снежную свистопляску, женщина вернулась в дом. На кухне хозяйничала Светлана. Зять с внуком смотрели в большой комнате телевизор. «Что-то живот у меня болит», — садясь за стол, сказала Зинаида Федоровна дочери. «Ноет и ноет внизу.
Может, таблетку какую выпить? За всю свою немалую жизнь она и не помнила, чтобы серьезно болела. А в больнице вообще лежала только когда дочку родила. Правда, в последние годы спина стала беспокоить, да суставы на погоду ноют. Но это возраст сказывается, ничего не поделаешь. Бывает, давление еще скачет. Вот от давления фельдшерица из ближней деревни Зинаиде Федоровне таблетки выписала. Их она пьет, как голова заболит. А других лекарств и не знает. «Живот, говоришь?» – задумчиво произнесла Светлана. «Мам, живот – это не шутки. Может, скорую вызвать?» Зинаида Федоровна махнула рукой. «Да по что мне это скорая? Пройдет само, да и дорогу замело. Никакая скорая теперь сюда не проедет. Если не отпустит, завтра фельдшерице нашей позвоню. Поди к тому времени и дорогу разгребут. Хотя вряд ли. До нас трактор, дай бог, пару раз за зиму доходит. Вот думаю, вы-то как теперь поедете назад? Придется, видно, Степку-тракториста вызванивать. За Магарыч он быстро дорогу расчистит». Но и ближе к ночи хворь не отпустила. Зинаида Федоровна долго маялась, пыталась улечься так, чтобы не чувствовать боли. Бесполезно. Тянуло и жгло уже весь низ живота. Ее стало знобить. Женщина кое-как встала, накинула пуховую жилетку, прошла на кухню. Достала аптечку и, опустившись на табурет, всунула градусник под мышку. Через несколько минут достала. 39,4. Вот ведь незадача. Хуже всего было то, что подняться с табуретки Зинаида Федоровна не смогла. Скрючившись от боли, она замерла в одной позе, понимая к тому же, что ее вот-вот стошнит. На кухню вышел зять. Щурясь на яркий свет, спросил: «Мама, ты что, плохо тебе? Скорую вызвать?» Женщина лишь простонала в ответ. Вскоре вокруг нее суетилась испуганная дочь, пытаясь выяснить, что и как у мамы болит. Сообща с зятем, решили, что, видимо, это аппендицит. Стали дозваниваться до скорой. Суровая женщина-диспетчер, выяснив, откуда поступил вызов, сказала: «До хутора машина по заметенной дороге не доедет. Надо как-то транспортировать больную хотя бы до ближайшей деревни». Но как преодолеть эти 7 километров? Идти Зинаида Федоровна была не в состоянии. Иномарка зятя и не в таком снегу могла забуксовать. Раньше у мужа был буран, но он его продал, как на пенсию вышел. Пока Светлана металась по дому, думая, что делать, зять оделся, достал с печки валенки покойного тестя и скомандовал: «Одевай маму, да потеплее». Затем вышел на улицу, вытащил из сарая большие дровяные санки, на которых днем перевозил дрова из поленницы, накинул на них старый овчинный полушубок, приготовил охотничьи лыжи. Снегопад так и не утих. Все вокруг утопало в крутящейся снежной мгле, которую с трудом пробивал даже луч мощного фонаря. Вскоре, охая и постановая, на крыльцо вышла укутанная в шаль Зинаида Федоровна. Ее вела Светлана. За ними шел Артем, тоже тепло одетый.
кое-как усадили мать в санки. Каждое движение давалось ей с трудом. Боль пронизывала внутренности, словно прожигала каленым железом. Зять приладил к санкам длинную веревку, соорудил из нее 2 петли и накинул себе на плечи. На лоб надел фонарик. «Ну, с Богом!» – произнес он, и они двинулись по направлению к дороге. Сзади санки толкал Артем, который утопал по колено в снегу. На крыльце осталась плачущая Светлана. Преодолевая метр за метром, спеша поскорее вырваться из этого снежного плена, мужчина то и дело оглядывался, прислушивался к сидящей в санях теще. Та потихоньку постановала. «Ничего», — думал он, — «доберемся, обязательно доберемся». Луч фонаря метался в сгустившейся вокруг кромешной мгле. В его свете плясали, хаотично двигались крупные и мелкие снежинки. Казалось, все они устремились к путникам, чтобы засыпать, погрести их под слоем холодного снега. Идти было все тяжелее. Пот струился под одеждой мужчины. Но он упорно шагал, изредка поглядывая на тещу и сына, которому приходилось, пожалуй, еще тяжелее. В пути они были уже 1,5 часа, но конца края этой снежной пустыни не было видно. Если бы не ивняк, росший по обочинам проселочной дороги, не сбиться с пути было бы очень сложно. На исходе 3-го часа, полностью выбившись из сил, мужчина наконец увидел тусклые огни неподалеку. Это была деревня. Фельдшерица, до которой дозвонилась Светлана, быстро вызвала машину скорой. Зинаиду Федоровну осторожно положили на носилки, и автомобиль, включив сирену и проблесковый маячок, помчался по направлению к трассе. Женщина почти не помнила, как доехала до больницы, как ее переложили на каталку, как проводили различные манипуляции, необходимые в таком случае. В памяти сохранилось лишь побелевшее, испуганное лицо зятя, который сбивчиво отвечал на вопросы врачей и медсестер. Очнулась Зинаида Федоровна лишь на следующий день, уже отойдя от наркоза в палате реанимации. За окном ярко светило солнце, словно успокаивая. Жизнь продолжается. Она пошевелилась. К кровати тут же подошла молоденькая медсестричка. Спросила: «Как вы себя чувствуете?» Зинаида Федоровна попыталась улыбнуться и чуть прикрыла глаза, что, видимо, означало «все в порядке». Говорить сил у нее не было. Потом она снова провалилась в сон. Но это уже был сон выздоравливающего человека. Через 2 дня Зинаиду Федоровну перевели в палату, и вскоре к ней пришли улыбающаяся дочь с зятем и внук. Глядя на них, женщина прослезилась. Она обняла сначала Светлану, потом Артема. Затем, кивнув зятю, показала рукой на кровать. Он сел. С трудом подбирая слова, Зинаида Федоровна произнесла: «Сынок, Коленька, спасибо тебе. Спас старуху. Повезло моей дочери с мужем». Дорогие друзья, если вам понравилась эта история, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и пишите свои комментарии. Всего вам самого доброго.